Okay, my name is Alex and I will teach you English. And this is Max, one of my, let's say best students, right? Are you really that your best student? Okay, I mean for English he is the best. And we want to begin with the question, what do you do? This is the focus and this is the topic of our today's class. And we can just talk a little bit about the occupation. And it's what do you do? It's not just the occupation, right? It's it can be a profession and okay, let's be a hobby. Yeah, it can be a hobby, it can be doesn't mean that it's what you're actually doing permanently. I mean temporarily in your life or for your whole life like a profession. Okay, anyways, how would you answer the question, what do you do now? For the building company, does he own the company or he just works for the building? Just works for the building. For the building company. Is it a big company? No, it's a small company. Small company. And can you say something about your educational organization? Where do you study? It's a community college. Building college. Right, okay. We study engineer systems. We study instructions and drawing. Okay. Right. And do you like college? Yes. Which is your course? Which is your semester? What is the semester you study now? I'm on the third course. Third course, third year. Third year, right? Yes. Third year. That's 1, 2, 3, 4. Fifth semester. Okay, according to American would say that this is the semester, and Max is in his third year and fifth semester. Okay, and back to the question, what do you do? Okay, if you ask American, what do you do? As student, what do you think their answer will be? I think he will answer about what he is doing every day. You think so? Yeah, okay. Yes. Right. And this is the point, in fact, because many students and many people who learn English, they confuse the question with the Russian question like what's your occupation and where do you study and what are you doing right now and who are you, in fact, or what are you? Okay. And Alex, what do you do? I'm a teacher. See the difference? Yes. Right. If I ask you again, what do you do? I'm a student. Exactly. This is a typical answer. If you ask American, he would answer that I am a student. Right. If you ask a manager, he would say that I'm a manager. Меня зовут Александр. Егорович, еще раз. И мы только что, если можно так сказать, поболтали со студентом, с Максимом. И, ну, наверное, именно так я начинаю обычно уроки. Ну, я не то, что начинаю, а стараюсь говорить только на английском. Я иногда говорю студентам, что, извините, ребята, я не могу себе позволить говорить на русском языке в классе. Вот, поэтому большая часть уроков будет, наверное, так. Я бы, во всяком случае, хотел предложить, чтобы это было так, на языке. Иначе весь смысл урока обучение языку теряется. Но вот о том, о чем мы говорили, я уверен, что многие из вас поняли большую часть, потому что, особенно в последнее время,
такая тенденция, что очень много студентов приходит таких вот первокурсников, которые понимают достаточно хорошо английский разговорный на слух, благодаря видеоиграм, наверное, и онлайновым всяким платформам, где люди чатятся. Вот. Поэтому многие, ну, в этом году, может быть, не такой сильный был курс первый по сравнению как бы предыдущий и третий курс уже сегодня. Там были действительно ребята, ну, были ребята, которые английский понимали лучше меня однозначно, разговорный именно, беглый. Итак, значит, что еще хочу сказать? Я хочу сказать, что о чем мы разговаривали с Максимом, или содержание этого разговора было не так важно, как в этой беседе было не так важен грамматический аспект, как правильно мы говорили, выражали мысли, как коммуникативный. Это принцип моих уроков, то есть метод, коммуникативный метод. Чтобы проще объяснить, что это такое, это коммуникативный метод, это когда вы не зацикливаетесь, как вы выразите свою мысль, а вас интересует собеседник. Проще говоря, ну, наконец-то нашелся человек, с кем можно поболтать. Когда вы погружаетесь вот такую атмосферу, когда вам легко с человеком обмениваться информацией, тогда вы просто уже не замечаете, как вы говорите. Вас интересует, как вы доносите свою мысль, интересно ли она собеседнику и интересен ли собеседник вам. Вот по сути, наверное, на этом основывается коммуникативный метод. Поэтому у него очень много есть своих плюсов и есть, конечно же, минусы. Но я придерживаюсь коммуникативного метода, поэтому я стараюсь использовать английский везде. Ну, во всяком случае, я повторюсь, здесь на работе в колледже. Так. Здесь можешь, пожалуйста, поставить? Угу. Итак, what do you do? Это тема сегодняшнего урока. У меня к вам вопрос. А как вы ответите на этот вопрос? What do you do? Что вы скажете при этом? Итак, этот вопрос звучит... Чем вы занимаетесь или чем ты занимаешься? Типичная ошибка не англоговорящих, но во всяком случае русских, ответить на вопрос калькированно, как мы отвечаем на русском языке. Я учусь в колледже, я учусь в школе, я учусь в университете. Английский и американский английский вариант сильно отличается от этого. Они отвечают на этот вопрос: я являюсь студентом или я являюсь менеджером. В данном случае, если вы спросите, зададите мне этот вопрос, what do you do, я скажу I'm a teacher, I'm college teacher, I teach English in school. Вот, пожалуй, наверное, это причина, по которой я бы хотел предложить эту тему для первого урока. What do you do? Мы будем учиться сегодня. Может быть, еще изменять по лицам этот вопрос, так как тут есть вспомогательный глагол do. И если задать вопрос, чем занимается твой парень, например, или твой друг, или твоя мама, или твой папа, то он будет уже звучать немножко по-другому. What does he do? What does your friend do? What does your girlfriend do? Okay? Ну, пожалуй, наверное, на этом мы сегодня и остановимся на этой теме. What do you do? И попробуем попрактиковать его. Прежде чем мы перейдем к работе с группой, я хочу вам сразу предложить домашнее задание. Домашнее задание следующее. Пришлите мне, пожалуйста, темы для этого курса. Какие бы вы хотели изучать темы, если можно так сказать. То есть, ну, например, это могут быть темы на грамматику. Например, кому-то из вас может быть непонятен
present perfect, настоящее совершенное время. Вы можете сказать, для меня самое запутанное настоящее совершенное время и чем оно отличается от прошедшего простого времени. Окей? Например, такая тема. Ну, или, например, времена вообще в целом, да? Вам непонятно, вы запутались в временах, вы путаетесь в временах, как вообще используются, применяются времена. Или, к примеру, вы можете задать тему вашей реальной жизни. Ну, возможно, что кто-то из вас часто сталкивается с какими-то ситуациями в чатах. Ну, давайте, пожалуйста, только не будем брать Counter-Strike, где нужно давать какие-то команды. Да, что нужно сказать еще здесь, что это курс базового разговорного языка, поэтому мы будем учиться с вами разговорному, базовому английскому. И цель этого курса, этих уроков, довести студента до, если можно так выразиться, состояния свободного общения на этом уровне. То есть, например, если вас спрашивают, а чем ты занимаешься, то цель будет достигнута, если вы сможете легко, свободно объяснить, ну, начиная с того, что вы студент колледжа, и в какой образовательной среде вы находитесь, и чем она, например, даже отличается, чем колледж наш, в котором мы учимся, отличается от колледжа вашего, американского, например. Если у вас есть такие ситуации, если у вас есть какие-то знакомые, то, возможно, вы уже сталкивались с такими ситуациями. Что-то можете сказать, но как бы точно выразить мысль и доступно, вы не знаете как. Поэтому я бы предложил вот такую одну из тем, и это может быть даже начало сегодняшний урок, это начало этой темы, чтобы понятно, доступно объяснить иностранцу. Ну, давайте ориентироваться на носителя языка, американцы или британцы, или австралийцы, или канадцы, да, к примеру, вот, чтобы носитель английского мог вас хорошо понять. Вот это домашнее задание. Поэтому я буду ждать от вас темы, и на основании этих тем мы будем выстраивать дальнейшие уроки. Сейчас мы можем попробовать уже работать с группой и продолжать практиковать ответы и вопросы-ответ. What do you do? А я бы хотел остановиться еще раз на методе или подходе и на принципах, как я провожу уроки английского языка. Так, значит, как я уже сказал, это коммуникативный метод, где главным является не правильность и грамматика, это называется еще традиционный метод, грамматико-переводной метод, а где на первом месте стоит так называемый месседж, это способность донести мысль, которую вы хотите выразить. Способность донести мысль. То есть, другими словами, я вам что-то говорю, и главное, чтобы вы поняли. То же самое, если вы мне что-то говорите, главное, чтобы я понял. И не важно, как это вы передали мне, какими средствами языковыми. Вот, это коммуникативный метод, суть метода, если можно так сказать. Значит, что еще нужно сказать? Здесь же используется принцип естественного контекста. Естественный контекст, это, то есть та ситуация, в которой мы находимся в данный момент. То есть мы не изучаем родословие королев Великобритании или политический устрой, или систему образования Соединенных Штатов. Мы находимся в теме, в той теме, в которой мы находимся в реальной жизни. То есть вот сейчас у нас естественным контекстом, так называемым, является вот ситуация в классе, как она есть. То есть ребята сидят
занимаются, чем они обычно занимаются, говорят о том, о чем они обычно говорят. Но, естественно, наша задача, мы не можем говорить на изучаемом языке, на том уровне, на котором мы болтаем на нашем языке, на носительском, на русском в данном случае. Поэтому наша задача — это разговорный базовый английский, но и тем не менее там уже достаточно много о чем можно поболтать, поговорить. Так, значит, естественный контекст, коммуникативный метод, естественный контекст. И еще один из принципов, который бы я хотел упомянуть, это то, как усваивается язык вообще в принципе. Если вы вспомните, как вы, давайте, странно звучит, изучали свой родной язык, как вы его усваивали, да, или как осваивали свой родной язык. Что бы вы сказали, как вы осваивали свой родной язык? Но механизмы такие. Когда с момента рождения и где-то примерно в среднем год-полтора человек слушает язык, он может, так, если можно так выразиться, практикует навык понимания языка на слух. До того момента, когда он уже достаточно наслышался и готов уже говорить отдельные слова или фразы, ну, там, в зависимости от способностей ребенка. Поэтому этот метод, в принципе, он может быть применим и в обучении любого возраста. Это называется, вот этот период, когда ребенок слышит язык, этот период называется, еще раз говорю, silence period, это период молчания. То есть, заметьте, огромную разницу между пониманием того, что, чтобы научиться говорить, вам нужно говорить как можно больше, и этим методом. То есть, чтобы научиться говорить, оказывается, вам нужно молчать. Я согласен полностью с этим методом и с этим принципом изучения языка, поэтому я его применяю. Он успешно, этот метод работает еще при одном условии, если человек читает. То есть лучше, чем я часто говорю, что лучше, чем чтение, так называемое чтение про себя, длительное чтение, заинтересованное чтение про себя, это очень эффективный метод для освоения иностранного языка, который вы изучаете. Вот, поэтому вот принцип, который здесь я применяю на уроке, тот же самый. То есть, давайте еще раз попробуем. Если, допустим, взять естественный контекст, вот этот класс, взять конкретных людей, меня, например, и Колю, то, о чем мы будем говорить, вам будет заведомо понятно. Поэтому у вас усвоение будет на другом уровне, и понимание языка, или понимание темы разговорной, о чем мы говорим, уже будет в какой-то степени на, может быть, на 50% понятно, исходя из того, что мы находимся в определенном естественном контексте. Мы находимся в вашем привычном контексте. Во-первых, мы находимся в России, еще мы находимся в Москве. Мы находимся в том же образовательном учреждении, в котором вы находитесь, в колледже. Может быть, мы изучаем тот же предмет, который вы изучаете, или получаем ту же профессию, которую вы изучаете. Поэтому контекст вам заведомо уже очень известный. Поэтому то, что, о чем мы будем говорить, уже невольно так называемый культурный слой и атмосфера вам понятна. Поэтому вам будет легче усвоить, о чем мы говорим. И из этого, из того, о чем мы будем говорить, вам будет уже понятны многие конструкции. Как мне студенты признались недавно, первокурсники, они сказали: о, прикольно, Александр Егорович, вы говорите что-то на другом языке, а я понимаю. Вот такой эффект это производит иногда. Вот. Поэтому давайте еще раз в качестве презентации вот этого принципа мы попробуем еще раз поговорить с Колей. Окей, но мы начнем на самом деле с элементарных вещей, это опять же с приветствия. Давайте ориентироваться все-таки на beginner.
Okay, very beginning level. Okay, right. I'm going. Fine. How are you doing? Fine. Right. Yeah, I'm good. I'm great. And let's speak a little bit about your day today. How was your day start? What time did you get up this morning? It's 7:30. 7:30? Right. How about you, Ilya? What time did you get up this morning? 7:30. 7:30 also. 7:30. Do you live, how far from here do you live? In Korea. Korea? And it takes you, how long does it take you to get here? 40 minutes. 40 minutes to go. And from you home to our college. To the college, okay. From home to college. Oh yeah, it's not a long time. And you, do you have a scheduled train to catch? Every day you catch the same train? Yes, but today the doors of this train closed in front of me. Okay, I think you got it, right? Because many come across with a situation like this. You come over to the train and the doors shut right in front of your nose. Yeah. So yeah, you have to wait another train. Yeah. And how long? 20 minutes. About 20 minutes to wait. And you were late, right? Yes. Well, that's why you're late. Ah, okay. So, this is kind of an excuse for Corey why he was late. Then I accept it. Alright, no worries, man. Okay, good. And something else, like, do you eat in the morning? Sometimes. Sometimes you do, alright, so you have breakfast in the morning. And what do you usually eat? Cookies and tea or coffee. A coffee? Yeah. Okay, you like coffee? How about eggs, like fried eggs? No, no, I don't like eggs on hot. I don't like eating as breakfast. Oh, for the breakfast. Yeah. Okay, great. And what else? This is your third or fourth year, guys? Fourth. Fourth year. So this is your final year, right? No. Are you going to study here for 5 years? You are a student. Alright. And how do you find it? Is it boring for you to spend 5 years here in the college? I think yes. It's kind of quite boring. What did you have chosen that? And, okay, do you have any plans for the future? And what you want to do after graduation? I'm going to MSU after the college. After college, you went to law school. How do they say, construction university or something? Building university, construction. Building university, alright. Mm-hmm. Okay. Alright, and did I ask you, do you have brothers and sisters? No. Okay, you just want your family? I have a little sister. Oh, you got a little, okay, you didn't tell me. No, maybe I asked you before. What's your name? Sonia. Sonia, how old is she? 16, right? Oh, she's 3 years younger than you? 2 years. 2 years, you're 18 now, right? She's 18. Okay, how about the army? How about serving in the army? Will you serve in the army, I think? I don't know about it. Okay. Right, so. That's far we can have this conversation. Но вот вот такой вот небольшой диалог. Это первый курс. Собственно, продолжим. One seat here and one seat there. You're left, right? Yes. Okay, right. And we've got you here for the first time, right? Okay, you have to. Oh, you,
You can understand some English, right? Can you? Very good. What's your name? What's your name? Were you here last time? Did you come last time? She asked, you and I can see her. Oh, you can understand a lot of English. Nastya. Nastya can understand English very well. Did you know that? Did you know that? Okay, good. Oh, you've got a very good shirt. You've got a very good shirt. I brought the same kind of shirt to my daughter when I was in the United States in December last year. Understand? I brought as a present to my daughter the same kind of shirt like this. Sure. What are you talking about something? You asked me about these papers, right? Okay, and you will be doing hand tools. Okay, this is going to be for the first, for the freshman. And this is our second class today. So, see, they can understand a lot of English, like Taisia and Nasty is here for the first time, like I just said. And I don't remember even all of them, but they can understand a lot of English, right, guys? And the and again, the topic of today's class is the question, what do you do? And how to answer the question, what do you do? Right. Итак, сейчас тема урока сегодняшнего. Вопрос, what do you do? Нико, попробуй перевести вопрос на английский язык. Чем ты занимаешься? Что ты делаешь, кем ты работаешь, чем ты занимаешься? Окей, попробуй. I want to begin with the beginners. I want to start with the beginners. Я хочу начать тех, кто поднимите, пожалуйста, руку, кто вообще не знает английского. Почти. Окей. Хорошо. Чуть-чуть осталось. Отлично. Но неплохо. Ну давай попробуйте говорить с русского на английский. Хорошо. Вопрос. Чем ты занимаешься? Отлично. Хорошо. Следующее предложение. Я учусь в колледже. And
and studying in the college. Okay. Not bad, not bad. How about you? I study in the college 5 days a week. Okay. And draw. Возвращаясь к тому, что мы не зря начали с этого вопроса или с темы урока, потому что это, наверное, основательная, действительная тема. И представьте себя, если вам задают этот вопрос в чате, what do you do? И вы стопоритесь, вы не знаете, что это означает. Итак, значит, what do you do? Это чем ты занимаешься вообще? Еще раз, если мы берем аналогию американского варианта ответа, то американец типично ответит, я есть студент, или я являюсь студентом. Как сказать, я студент, как? I'm a student. Кто сможет перевести с русского на английский предложение, я студент колледжа или я студент колледжа? Okay, not that it's close, but it's not quite correct. Настя, попробуем. Я студент какой? Хорошо, подсказка. Я колледжный студент. I'm college student, right? I'm college student. Ну, давайте еще предложим акцент. Попробуй с американским акцентом сказать. Как ты скажешь? Можно как? Ну, хорошо. Проблемы с элементами? Хорошо, давайте британский. Давайте я британский акцент. Более кого. Окей, давайте британский акцент. Британский акцент. Попробуй сказать на британском. Британским акцентом я студент колледжа. Настя, how about you? Попробуй. Can you just say that? Я студент колледжа. I'm student. Нет, я колледжный студент. I'm college student. Okay, I'm college student, right? I'm college student. And American would say I'm college student, right? Okay, this is American accent and British accent, the differences between accents. Но давайте возвратимся к принципу. Еще раз мы повторяем вопрос и еще раз проигрываем или репетируем ответ. Ну, Саш, давай теперь ты. Чем ты занимаешься, так сказать? What do you do? И как, Илья, ты ответишь, я учусь в колледже. Ты пропустил глагол. Самый важный глагол в английском языке – глагол to be. Помоги. I'm college student, right? I'm college, it's a British accent. I'm college student. Very good. And давайте перейдем еще к одному не менее, наверное, запутанному вопросу. По-русски он звучит так. А на кого ты учишься? Кто правильно переведет этот вопрос? На кого ты учишься? На кого ты учишься? Попробуйте. What's your name? My name is Daniel. Okay, his name is Daniel. And I'm gonna ask him. Okay. А на кого ты учишься? Попробуй перевести этот вопрос на английский. Так, кто-нибудь? Ну, попробуй. Yeah. What profession are you studying? Very good, not bad. Are you studying? What profession is yes, what profession are you studying? Наверное, это вполне понятно носителю языка, может быть, даже так и скажет, но все-таки более типично
Это звучит по-другому в американском варианте. Они говорят, подсказка, они говорят, какой твой главный предмет в том образовательном учреждении, в котором ты учишься. Кто знает это слово? Какой? Какой твой главный предмет? Главный предмет. Если ты помнишь, Ирина Чемерба. Давайте здесь немножко прервемся на этой деятельности и поменяем немножко деятельность. Я хочу поговорить с вами. Let's talk to you a little bit. Okay, tell me something of yourself. Do you live with your mom and dad? Yes. Okay, very good. And do you have brothers and sisters? I have a sister. You have a sister? Younger? Yes. She's younger, right? How old is she? She's seven? Just seven? Oh, really? Okay. And you 17, right? Or 16? You 16? Yes. Oh, you 16. Okay. And, okay, can you tell me why you didn't come last time? Why you didn't come last time to the lesson? Were in college last week? Did you go to college last week? Okay, but you were not coming to my class. What was the reason? You were what? You were ill, okay. Right. Let me ask you, why or what do you do to understand English so much? I mean, how do you practice English? Did you have a great teacher in school, or you just maybe play video games online, or you maybe reading a lot in English? So I'm just trying to understand why you can understand so much English. Why you can understand me? What do you do? What? How do you practice English? Anybody? Did you understand what I asked her? No. No. You just tell me if you could understand. Я понимаю, перевести его. Но откуда ты прочел наш английский? Может, у тебя была хорошая учительница, и ты ходил на какие-то курсы, играл в эти игры. So, how could I answer? Oh, you can speak in Russian now. You can speak in Russian. Very nice. Mm-hmm. Хороший учитель. Great teacher. Do you remember her name? What was her name? His name is Yelka Zbikova. Okay. And do you live in Moscow, Nastya? Do you live in Moscow? Okay. Where do you live far from here? Do you live far from the college? Far? How long does it take you to get here to the college? How long does it take you? 20 minutes, 10 minutes, 20 minutes, half an hour? 2 hours. Where do you live? I live in Vyshnyovyaza. Say again? I live in Vyshnyovyaza. Oh, Vyshnyovyaza, so okay, right, you have to transfer. 2 stops on the ground, right? To get here. Okay, right. I'm going to ask you the basic question. You are student college right now. You are student college. And what is your major? What is your major, guys? What's your major in college? You got it? Major. Exactly. Major. Попробуй. What's your name? My name is Pitts. Say your name. Виталий. Переведи вопрос на английский язык. Какой твой главный предмет? И на кого ты учишься? Основной предмет или основная профессия? Основной предмет. Кто может перевести тебе? What is your major? Итак, вопрос, ответ на вопрос, на кого ты учишься, звучит
Так, какой твой главный предмет, который ты изучаешь в колледже? И перевести его еще раз, если попробуем. What's your major? What is your major? На кого ты учишься? На кого ты учишься? Попробуй перевести вопрос на английский язык. What's your major? What is your major? Right. So, поэтому, если вы спросите американца или, опять же, англичанина, what's your major, то будет понятно. Вопрос звучит как на кого ты учишься. Ему будет понятно. What is your major? So, today we've got how many questions? Two questions. What do you do? And what's your major? What do you do? And what is your major? Чем ты занимаешься? И, на кого ты учишься? И ответа. Два ответа. Я учусь в колледже, еще раз. Илья, я учусь в колледже. Посмотрите, как нелегко сдвинуть русскоговорящий мозг на американский вариант. На кого ты учишься? Это санкция. Мы типично переводим как what, нет, что это было, на кого ты учишься, что ты изучаешь, да? Я студент, что, на кого ты учишься, я студент колледжа, мы говорим, я учусь в колледже. Они говорят, я изучаю, я есть студент колледжа. Так, значит, еще раз, я студент. Я учусь в колледже, Кэти. I'm college student. Порядок слов. I am college student. Окей. Okay. Еще раз. Саш, чем ты занимаешься? What are you doing? Илья, я учусь в колледже. I'm college student. Right. Now, can I talk to you a little bit? What? Can I talk a little bit? Yeah. Okay, now, we get back to the basic conversation. And I just pick up the students who can understand and communicate pretty successfully in the language, I think. Alright, let's try. Tell me something about yourself, about your morning. What time did you get up this morning? Между прочим, два предлога очень сильно изменяют смысл. Dress on и dress up. Dress up – это вырядиться. Например, на вечеринку это накраситься и, не знаю, надеть короткую юбку и так далее. Dress up. Dress on – это в классическом смысле одеться. Okay. Right. And you started to school, right? What time did you leave home this morning? What time did you leave home? Did you go from home? No, from home to college in the morning. What time did you leave? Did you start to go from home? Mm-hmm. I leave in 8 in the morning. Okay, so it takes you about 1 hour to get here, right? Daisy, how long does it take you to get here in the morning? 2 hours. 2 hours? Oh, you told me, right? You told me. Where do you live? Okay, I got it. Right, so it takes you about 2 hours. Do you eat your breakfast in the morning, usually? No. You don't have enough time, or you just don't want? Or you don't have enough time? You like more to sleep, right, than to eat your breakfast, right? You prefer to sleep more than to eat your breakfast.
It's going to be too early for you to eat, right, in the morning. Yeah, it is too early for you to eat breakfast in the morning before you go. It's about before 6 o'clock or something. If you say that you have to come here by 9 o'clock minus 2 hours, means that you start at 7 o'clock, right? You leave your home 7 o'clock. About 7:30. Okay, 7:30. You leave your home. You start going, right? Okay, to catch up the train. To catch up your first train. No, just all that. Чтобы успеть на электричку. To catch up your train. Чтобы успеть на свою электричку. To catch up the train. Чтобы успеть на электричку. Okay. Мы немножко отошли от темы. Я хотел наш вопрос нашей темы, или как это сказать правильно, тему нашего вопроса, what do you do, включить в мини-диалог, который мы сейчас проиграли с ребятами, и чтобы наглядно было, чтобы его наглядно было рассмотреть, как он применяется, как он звучит в разговорном, базовом разговорном языке. Okay, and, Nice, can I speak? Can I talk to you a little bit? Yes. Do you have brothers and sisters? Yes, I have a younger sister. Younger sister? And what does she do? What does she do? She's a school student, right? Yes, and she... Gymnastic, I think, yes. That's the word. Okay, and how old is she? She's eight years old. Mm-hmm. How about your parents? Can you say something about your mom and dad? What does your mom do? My mom is... Homesteader? Yes. Housewife? Housewife? Домохозяйка? Yes. You can say that. Housewife. She's housewife. Okay. Okay, you can also say that she's not working, right? She doesn't work. She doesn't work, right? Okay. How about your dad? How about your father? What does he do? My dad is... An engineer? An engineer? Okay, very well. Okay, what do you do? And what does he, she do? Третье лицо, единственное число. Do, does. What do you do? What does your father do? What does he do? All right. And your father is an engineer. Okay. Yes. Very well. What else? That's it for now, probably. That's it. Very well. Thanks. Итак, тема сегодняшнего урока была, если можно так сформулировать, правильно задать вопрос, чем ты занимаешься, what do you do? Его также можно перевести на русский, как кем ты работаешь, или кто ты по жизни, да? Ну, вообще так не говорят, но чем ты занимаешься, в данном случае мы студенты, поэтому мы есть студенты, we are students, right? Хорошо. Значит, давайте я напомню домашнее задание. Домашнее задание, еще раз я хотел сказать, прислать мне предложение, ваше предложение для следующих уроков. Какие вы считаете темы будут актуальны для того, чтобы изучить, понять? Это могут быть грамматические темы, это могут быть тематические темы. Например, на тему колледжа, образовательного учреждения, в котором учитесь. Я бы даже хотел предложить эту тему, чтобы вы научились спрашивать и говорить понятно, адекватно о той ситуации, в которой вы находитесь, то есть образовательная ситуация, в которой вы находитесь, как правильно сказать, назвать ваш колледж, в котором вы учитесь,
чтобы это было понятно носителю английского языка. Значит, ваши ответы домашнего задания присылайте в комментариях этого урока. Спасибо.